То есть как пойдет? Аня Ислам, скажешь свои. Et ça, c'est un margarita. Проще. Je ne sais pas complètement. D'accord. Même si ça t'arrive de mélanger. Ici, c'est pour. Добрый вечер. Итак, мы будем начинать. Извините, я отвлеку немножко вашего внимания. Меня зовут Дмитрий Яковлев. Я являюсь организатором фестиваля Бумфест, который стартует вот прямо сейчас и здесь. И мне очень приятно, что мы начинаем наш фестиваль со встречи с великолепными с великолепным франко-бельгийским дуэтом. Я хочу сразу представить Бенуа Петерс. Можно похлопать. И Франсуаз Койтен. Мне вдвойне приятно, что эта встреча проходит еще в связи с тем, что на русском языке вышла их книга «Падающая девочка», первая из цикла «Города», «Тайные города», да. И я хотел бы представить вам издателя этой книги Владимира Морозова. Он скажет несколько слов. Здравствуйте, спасибо большое, что вы пришли. Очень приятно видеть такое большое количество людей в зале. Ну, повод сильно достойный. Живые классики Франсуаз Койтен и Бенуа Петерс попали в Санкт-Петербург на открытие фестиваля Бумфест, который состоялся уже в 11 раз. И героические усилия команды Бумфеста и Дмитрия Яковлева, она, естественно, должны быть вознаграждены именно таким событием такого уровня. Это абсолютно, непререкаемые авторитеты. Вы, наверное, прекрасно знаете их работы. Мы очень рады, что наше издательство спустя долгие годы наконец-таки издало, долгие годы задумок, естественно, наконец-таки издала первую книгу из серии «Тайные города». Это «Падающая девочка». История очень личная про хрупкую девушку, которая попадает в непростые жизненные ситуации. Вот. И крайне интересна она тем еще, что... Крайне интересная история, что она состоит из двух линий, фотографической и графической, и эти линии в конце смыкаются. Это достаточно революционный ход для графического романа, в принципе, для ткани повествования, поэтому это очень интересный визуальный такой опыт для каждого из вас, кто увидит эту книжку. И я с радостью представляю это замечательный, блистательный совершенно дуэт авторов. Переводить все это будет Михаил Хачатуров, переводчик книжки, собственно говоря, «Падающая девочка», и помогать нам в том, чтобы понять, что говорят наши замечательные авторы на русском языке, тоже будет он. Вот, спасибо большое, что пришли. И я бы хотел еще пригласить сюда директора французского института Ален Элу. Собственно, мы сейчас находимся в гостях во французском институте. И надо сказать, что французский институт с первого фестиваля поддерживает Бумфест, и мне очень приятно, что это происходит из года в год. Donc un mot très, très rapide et en français. Je vais appuyer sur la traduction. Pour vous dire le plaisir et l'honneur que c'est pour l'Institut français d'accueillir effectivement le premier événement, l'ouverture du festival Boomfest. Pour nous, c'est un temps et un moment important, ce festival. Для меня... Voilà. Для нас большая честь и большое удовольствие принимать сегодня, во-первых, старт Бумфеста, во-вторых, этих замечательных авторов. И мы очень рады видеть, что здесь собралось много народу, и мы надеемся, что это пройдет хорошо.
Boomfest fait découvrir depuis maintenant une dizaine d'années un art qui est en France et en Belgique extrêmement important, et on est très heureux de pouvoir d'accompagner ce travail de fond qui est effectué par Boomfest et par les éditeurs ici en Russie. Уже более 10 лет фестиваль Boomfest способствует популяризации этого вида искусства комиксного, который во Франции и Бельгии играет огромную роль. И каждый раз приглашаются очень серьезные художники, очень важные. И мы очень рады, что это продолжается, и надеемся, что это будет продолжаться и дальше при помощи издательств, которые регулярно тоже участвуют в фестивале. Alors, le démarrer et pouvoir accueillir dans ce contexte Peters et Schouten, pour nous, c'est vraiment un événement très important parce que ce sont d'immenses personnalités de la bande dessinée, et je les remercie donc d'avoir accepté cette invitation, et je me réjouis à l'avance de cette présentation. И тот факт, что мы сегодня принимаем Бенуа Петерса и Франсуа Кайтена, таких важнейших, ключевых авторов современного комикса, это для нас гигантская честь и удовольствие, и я надеюсь, что сегодняшняя встреча пройдет интересно для всех. C'est effectivement très important par rapport à la bande dessinée, mais aussi pour l'Institut qui travaille sur la question de la ville en ce moment, beaucoup, qui en fait une des questions importantes de notre travail. Ça rejoint évidemment des préoccupations qui sont au cœur de votre travail, donc je me réjouis particulièrement de vous entendre. И эта встреча важна не только для комикса, но и для понимания города. Сейчас наш институт очень много работает именно над этой темой места города, и эти авторы как раз занимаются той же темой. Я думаю, что вот этот стык окажется очень интересен. Voilà, merci. Спасибо. И еще одна маленькая ремарка. У многих из вас есть книги. Я думаю, что вы захотите получить автографы в конце. У меня большая просьба, если вдруг у вас несколько книг, вы, пожалуйста, подпишите одну и встаньте в конец очереди, чтобы не заставлять долго ждать людей. И, конечно же, я вас приглашаю на все другие события фестиваля, которые пройдут в течение следующих 3 дней. Добро пожаловать, вход на все свободный. Итак, мы начинаем. Bonsoir à toutes et tous. Nous allons à notre tour remercier l'Institut français qui nous accueille, le festival Boomfest auquel j'avais déjà eu le plaisir de participer, mais François y vient pour la première fois. Remercier Micha qui non seulement va nous traduire ce soir, mais a traduit l'album L'Enfant Penché, et je suis sûr que c'est formidable. Et remercier notre éditeur Vladimir qui fait exister pour la première fois les cités obscures en Russie. C'est une très très grande joie pour nous de voir un album aussi magnifiquement réalisé, aussi soigné dans les moindres détails, et nous le félicitons et nous sommes heureux d'arriver en Russie avec ce livre. Добрый вечер. Теперь настала моя очередь поблагодарить всех, кто способствовал выходу этой книги и организации этого визита, поблагодарить фестиваль Boomfest, в котором лично я уже участвовал, но Франсуа участвует в нем впервые, я несколько лет назад здесь уже был, поблагодарить французский институт, который сегодня принимает нас в своих стенах, и поблагодарить тех, кто издал первый том на русском языке из серии «Тайные города», издателя Владимира и переводчика Михаила. Я должен сказать, что книга нам очень понравилась, именно это издание. Это замечательное издание, великолепное и одно из лучших, что вот мы видели на иностранных языках. И мы очень рады, что наконец эта серия вышла на русском языке. Nous allons évoquer le thème de la ville à travers les cités obscures et notre album le plus récent, Revoir Paris. Mais on va commencer par situer un petit peu notre collaboration, notre démarche depuis pas mal d'années. И мы тоже будем говорить о том, что такое город, какое место занимает город в нашем творчестве, оно довольно большое, поскольку наша последняя по времени работа «Вновь увидеть Париж», вот там вот, кстати, можно посмотреть, она тоже говорит о городе, и мы об этом с вами сегодня побеседуем. Tout a commencé il y a presque 50 ans dans un collège à Bruxelles. Все началось почти 50 лет назад в одном из брюссельских колледжей. Un autre monde. Это другой мир. Voici François à gauche et moi à droite. Вот слева Франсуа, справа я. Et nous avons très vite sympathisé, nous avons créé un petit journal ensemble et nous avons travaillé sous la direction du père de François qui était architecte et peintre.
У нас очень быстро завязалась дружба, мы стали дружить и вместе заниматься, брать уроки живописи у отца Франсуа, который был художником-архитектором. Oui, très vite, on s'est un peu reconnu, entre guillemets, puisqu'on a eu envie de travailler presque une semaine après qu'on s'était rencontrés. Et on travaille à peu près de la même façon qu'on travaillait quand on avait 12 ans. И едва мы познакомились, уже через неделю мы поняли, что мы обязательно должны сделать что-то вместе. И вот сейчас, спустя 50 лет, мы продолжаем работать примерно по той же схеме, которая сложилась у нас, когда нам было по 12 лет. Mon père a essayé d'apprendre la peinture à Benoît. Mais avec moi, il a eu un peu plus de succès, mais Benoît, ça lui a donné quand même envie de raconter des histoires. Мой отец пытался давать уроки живописи Бенуа, но со мной у него это получалось немножко лучше, но с другой стороны он хотя бы привил Бенуа огромное желание рассказывать истории. Alors, on s'est éloigné pendant quelques années. Moi, je suis retourné à Paris et François a poursuivi les rêves de bande dessinée. Il dessinait tout le temps quand il était petit, il se faisait engueuler par les professeurs, mais après, il a pu publier les premières bandes dessinées dans Métal Hurlant, Heavy Metal, qui était une revue importante à l'époque, et il a travaillé avec son frère à ses premières histoires, puis avec son professeur Claude Renard. Потом на некоторое время наши пути разошлись, я вернулся в Париж, а Франсуа продолжал заниматься рисунком, он постоянно рисовал, за что подвергался постоянным нападкам со стороны преподавателей, потому что он отвлекался и занимался только этим. Но со временем это увлечение переросло в профессию, и у него начали выходить первые истории, первые комиксные истории, причем в таком сразу важном ключевом журнале, как «Металл Урлан», он же и Heavy Metal известен, то есть «Ревущий металл». Это такой ключевой журнал своего времени. И первые истории Франсуа создавал по сценариям либо своего преподавателя Клода Ренара, вот вы видите одну из них, либо своего брата Люка. Alors, il faut dire que moi je suis belge et Benoît est français, ou alors disons que parfois on croit qu'il est belge et que moi je suis français, mais en fait ça se mélange un peu parce qu'il a un nom belge. Donc ça fait confusion. Нужно пояснить, что Бенуа француз, я бельгиец. Это, конечно, не важно, но часто думают, что я француз, а Бенуа бельгиец, потому что у него бельгийское имя, его часто принимают за бельгийца, поэтому надо это пояснить. Mais alors la Belgique a une très longue histoire avec la bande dessinée. У Бельгии очень долгая история комиксная. Mais au moment où je commence à vouloir publier, c'est plus du tout ça. Spirou et Tintin sont en train de décliner. Когда я начинал свой путь в мире комиксов, был некий кризис в этом искусстве, и такие классические журналы и герои, как Спиру и остальные, начали потихонечку сходить на убыль, терять интерес, публика начала. Hergé, l'auteur de Tintin, ne produit plus, et Franquin commence à publier dans des journaux français. И крупнейшие бельгийские авторы, такие как Эрже и Франкен, Эрже уже к тому времени ничего нового не делал, а Франкен начал публиковаться не в бельгийских, а во французских журналах. Et c'est vraiment à Paris que ça se passe, en France que ça se passe, et c'est là où toute une nouvelle génération est en train de créer une bande dessinée beaucoup plus adulte. И во Франции, это происходило во Франции, уже не в Бельгии, новое поколение художников начали создавать совершенно другой комикс, совершенно другой по стилю, предназначенный в основном на взрослую аудиторию. Et c'est une chance parce qu'évidemment ce sont comme des trains qui partent. C'est une chance d'avoir ces locomotives qui commencent à partir. И нам в некотором смысле повезло, потому что мы успели вскочить на этот локомотив, потому что эта группа была очень активна, это действительно была такая движущая сила, и мы вскочили на этот поезд. Ça aspire les jeunes auteurs. Потому что это очень вдохновляет молодых авторов. Moi, à cette époque, je suis étudiant en philosophie à Paris. Je lis assez peu de bandes dessinées. Et par contre, je publie 2 petits romans, dont le deuxième se passe dans une ville imaginaire. C'est une sorte de roman entre le policier et le fantastique. C'est un peu un des points de départ des Cités Obscures, comme les premières histoires de François dans Métal Hurlant sont un autre point de départ des Cités Obscures. На тот момент я комиксами не занимался, я был студентом-философом, я получил философское образование и выпускал романы. Вы видите, был первый, это второй. И вот этот роман, так же как и ранние работы Франсуа, стали своего рода нашими вот двумя составляющими в будущем рождении серии «Тайные города», потому что действие моего романа, оно происходило в вымышленном городе, в параллельном.
je reviens m'installer à Bruxelles et je renoue aussitôt avec François. Et comme chacun de nous a continué un petit peu dans les rêves de son enfance, l'amitié recommence très vite et nous avons envie d'essayer de faire quelque chose ensemble. Я вернулся в Брюссель, мы снова стали много общаться с Франсуа и поняли, что знания, которые мы получили по отдельности, на самом деле не противоречили нашим детским мечтам. И раз уж мы снова встретились, это был спусковой крючок того, что нам нужно снова как-то объединить усилия и начать работать вместе. Et donc, ce qui était intéressant, c'est que Benoît avait une expérience d'écrivain, de jeune écrivain, et moi d'une bande dessinée assez radicale, assez avant-gardiste. На тот момент у нас уже был отдельный опыт. У Бенуа был опыт романиста, он был уже на тот момент молодым романистом. У меня был опыт комикса, причем комикса достаточно новаторского. Et l'éditeur Casterman, qui est un éditeur au départ belge, mais qui est très implanté en France, crée la revue À Suivre. И издательство Кастерман, которое изначально было бельгийским, но потом открыло отделение во Франции, создало журнал «À Suivre», который публиковал новые комиксы. Et là, c'est l'idée pour nous d'arriver à relier ce que Benoît, ses études de philosophie, le travail qu'il a fait à Paris, à la Sorbonne et tout ça, et moi, mon expérience de dessinateur. Donc les Cités Obscures, c'est vraiment ce moment où on a décidé tout ce qu'on ne voulait pas peut-être. И нам хотелось объединить тот опыт, который мы получили по отдельности. Опыт Бенуа как философа, закончившего Сорбонну, и меня как человека, который уже выпустил несколько комиксов. И вот «Тайные города» стала той площадкой, в которой мы сумели выразить вот эти наши набранные знания и умения. И вот, собственно, обложка первой истории. Mais il y a aussi notre complicité enfantine qu'on retrouve, l'envie de faire quelque chose ensemble où les tâches ne soient pas séparées, où il n'y ait pas un scénario d'un côté, du dessin de l'autre, mais vraiment une œuvre commune, même si c'est François qui la dessine et si c'est moi qui écris les textes. Но главное, что мы почувствовали желание работать вместе. Это была возможность осуществить нашу мечту, работать вместе. При том, что мы до этого занимались разными задачами, решали разные задачи, но тем не менее у нас появилась возможность их объединить. Voilà, ça c'est la première page de notre première histoire commune, Les Murailles de Saint-Mary's, et vous remarquez que ça commence par une ville. Le personnage, on l'entend dans les bulles, d'une certaine façon, on entend ce qu'il nous raconte, mais ce qu'on voit d'abord, c'est la ville dans laquelle on va plonger, et c'est une ville un peu irréelle. И то, что вы видите, это первая страница нашего первого комикса, который называется «Стены Самарис». И вы видите, что это город. Мы слышим голос главного героя, но пока его не видим. Мы слышим только его речь, появляющуюся в пузырях. Alors c'est une bande dessinée dans les traditions de l'école belge. Это комикс, выполненный вполне в традиции бельгийской школы. Avec le trait noir et la couleur qui est mis en dessous. Который нарисован с помощью контура, черного контура, и цвет склался уже сверху техническим способом. C'est une technique très, très longue parce que vous avez tout le travail déjà du dessin au trait, puis il y a le travail de la mise en couleur qui se fait au format de publication. И это довольно кропотливая, долгая работа, потому что сначала ты рисуешь контур, потом создается цвет, накладывается цвет, причем в том формате, в котором он будет уже публиковаться в виде книги. C'est un travail très laborieux, la bande dessinée, un travail d'artisan. Et pour chaque page, je mets une semaine, et même après 50 ans, je mets toujours une semaine. На самом деле комикс — это очень долгое и сложное искусство. Это на самом деле искусство ремесленников, потому что нужно очень много работать, нужно быть настоящим ремесленником, не бояться работы. Вот когда я начинал, у меня в среднем на одну полосу комикса уходило неделю. Сейчас, спустя 50 лет, все происходит точно так же. У меня на одну полосу уходит где-то неделя. L'ambiance de la ville où se situe le début de l'histoire est une ambiance Art Nouveau. L'Art Nouveau est un style très présent à Bruxelles, mais nous le poussons jusqu'à son maximum, jusqu'à sa radicalité. Атмосфера этого города и архитектурное решение выполнено в стиле Ар-Нуво. Ар-Нуво очень широко представленный в Брюсселе стиль, но мы его немножечко усилили, фактически доведя его до экстремального выражения. Nous imaginons un style qui aurait pu être étendu à une ville tout entière, depuis les plus grandes perspectives jusqu'aux plus petits détails décoratifs. Мы
представили город, в котором стиль Ар-Нуво буквально доминирует от мельчайших деталей до самых больших городских перспектив. Nous nous inspirons parfois d'éléments de l'architecture de Bruxelles, mais nous leur donnons une autre dimension. Мы часто в качестве источника вдохновения использовали реальные архитектурные объекты, или архитектурные детали города Брюсселя, но придавали им немножко другое измерение. Quand on est jeune, on ne sait pas trop ce qu'on fait, c'est un avantage d'ailleurs, et du coup, on dessine ce qui est un peu autour de nous, ce qui est notre environnement. Одно из преимуществ молодости состоит в том, что ты не очень хорошо понимаешь, что ты делаешь, и мы просто рисовали то, что видели вокруг себя. Comme l'album paraît assez longtemps après la publication dans le journal, nous avons déjà entamé une nouvelle histoire et l'éditeur nous dit qu'il faudrait trouver un titre pour unifier ces deux histoires si différentes mais qui se passent dans le même monde. Et c'est à ce moment-là que nous trouvons le titre « Les cités obscures ». Obscur en français a deux sens. Il peut à la fois signifier que ces villes sont sombres, mais surtout qu'elles sont cachées, qu'elles sont mystérieuses. К тому времени, когда мы закончили первую историю, она еще не была объединена каким-то серийным названием. Мы не думали, что это будет серия. Но когда подошло время выпускать отдельную книгу, у нас уже родилась идея продолжения, и тогда издатель нам сказал, что раз так, вам нужно придумать объединяющее название, под которой будут выходить дальше эти истории. И это было сделать довольно сложно, потому что истории были совершенно разные. И тогда нам пришла в голову вот именно такая формула «Les cités obscures». Слово «obscure» по-французски может трактоваться с двух позиций. С одной стороны, это нечто мрачное, отражает какую-то мрачность, но с другой стороны, это отражает и таинственность. Oui, et puis la particularité des cités obscures, c'est qu'on s'était dit dès le départ qu'on ne voulait pas de héros. Нашей основной идеей при разработке серии, когда она уже получила именно серийный вид, это отсутствие постоянного героя. Pas de personnage qui continue dans l'album suivant. То есть у нас нет главного героя, который кочует из альбома в альбом. C'est assez radical et ça va nous obliger, en fait, chaque livre va être fait un petit peu complètement différemment de l'autre. Это достаточно радикальная идея, потому что каждый новый том принципиально отличается от предыдущих. Dans une technique différente. И выполнен в другой технике. Et parfois même dans des formats différents. Более того, даже формат, презентационный формат изданий был разный. Avec une typo différente. И с разным видом печати. C'est un peu l'anti-série par certains côtés. Можно сказать, что это в некотором смысле антисерия. Et là, l'idée est de travailler pas du tout sur le style très arabesque de l'Art Nouveau, très souple, mais travailler dans un monde très dur. И мы, тем не менее, принимая за основу стиль Ар-Нуво, мы взяли все-таки в качестве наиболее важного элемента для нас не вот эти вот красивые арабески, изогнутые, свойственные стилю модерн, но его жесткую сторону. Inspiré des futuristes italiens, de l'art déco et aussi de certains artistes russes, d'ailleurs, de mouvements assez forts, assez radicaux. То есть помимо, собственно, авторов Ар-Нуво, мы вдохновлялись также итальянскими архитекторами стиля ар-деко, который пришел на смену, и многих русских авторов. Pour chaque histoire, en tout cas à partir de la deuxième, nous accumulons beaucoup de documentation et que nous utilisons de manière un petit peu étrange, c'est-à-dire nous ne cherchons pas à être historiques, nous faisons une synthèse entre des documents, ici l'italien Santelia. Когда мы работали уже над вторым томом, у нас уже была идея сразу более четкая, чем при работе над первым. И мы очень много документов поднимали для того, чтобы создать декорации для этой книги, но наша задача была не передать с абсолютно научной точностью, а скорее показать некий синтез всего, что мы нашли для себя интересно. Вот здесь, например, работа итальянского архитектора Santelia. Santelia. C'est un jeune architecte qui n'a presque rien construit, qui est mort pendant la Première Guerre mondiale. Это такой молодой архитектор, который в итоге ничего не построил и погиб во время Первой мировой войны. Mais nous nous inspirons aussi de Le Corbusier et du caractère un peu totalitaire ou totalisant de son architecture.
Еще одним источником вдохновения для нас и источником информации при построению вселенной тайных городов были работы Ле Корбюзье и его несколько тоталитарный стиль. De ses rêves de rebâtir des villes totalement, du début à la fin, même Paris. И его идеи полностью перестроить все города заново, включая Париж. Et nous nous inspirons même de Albert Speer, l'architecte d'Hitler, И даже работами Альберта Шпеера, архитектора Гитлера, qui a reconstruit tout Berlin. Évidemment, un Berlin qui a été ensuite totalement détruit, mais qui rêvait d'être une ville monumentale et imposante. который перестроил весь Берлин, и этот Берлин потом был разрушен во время войны, но тем не менее он вот хотел построить такой огромный, монументальный, мощный город. Mais ça, c'est évidemment le décor, c'est pas l'histoire. C'est juste un élément qui va nous aider à construire l'univers du récit. Но все, о чем мы сейчас говорили, это не история, это всего лишь декорация. И она нужна именно как декорация, но она не служит рассказыванию истории. Le récit en lui-même est un récit très fantastique, puisque c'est l'histoire d'un cube qu'un jour le personnage, l'urbatecte, découvre sur son bureau. Сама история крутится вокруг вот этого объекта, который здесь вы видите сейчас, кубика такого, состоящего из граней, вот таких даже стержней, который архитектор, в книге он называется урбатектором, вдруг находит во время раскопок. Nous espérons qu'un jour vous pourrez lire ces histoires, donc nous n'allons pas vous les raconter. Надеюсь, что придет день, и вы сможете прочитать эту историю на русском, поэтому мы не будем сейчас вам все пересказывать. Mais on peut dire que cette structure cubique d'une matière inconnue et très solide va se mettre à grandir. Но я хотя бы скажу главное, что этот куб, состоящий из очень твердой, плотной материи, вдруг начинает расти. Elle forme un réseau et chaque cube grandit et en même temps le réseau se développe. И он начинает расти с достаточно высокой скоростью. Вот эта сеть, которую он создает, постоянно развивается и увеличивается в размерах. Il traverse les murs, il peut même traverser les corps sans les blesser. Настолько, что эта структура неизвестной материи, непонятного происхождения, может пересекать не только стены, но и живое человеческое тело, при этом не нанося ему никаких ранений. Et toute l'organisation de cette ville si ordonnée, si froide, va s'en trouver bouleversée. Et la vie de l'urbatecte aussi. И вот вся структура этого города, который, как вы уже поняли, такой скорее довольно тоталитарного вида и тоталитарного руководства, довольно холодный, огромный каменный город, претерпевает колоссальное потрясение. И, естественно, переживает потрясение и урбатектор. Ce qui est intéressant, c'est que beaucoup de gens, à ce moment-là, le réseau Internet est en train presque de naître, enfin on est vraiment au tout début, et beaucoup de gens ont vu dans La fièvre d'Urbicante une métaphore du développement d'Internet. Любопытно, что как раз в то время, когда создавался этот альбом «Лихорадка Урбиканде», начала развиваться сеть интернет. Только-только она делала свои первые шаги, и очень многие находили в этом посыле, в этом сюжетном ходе, который в книге присутствует, метафору интернета. Mais à l'époque, en 1984, quand nous travaillons à cette histoire, nous n'avons jamais entendu parler d'Internet. C'est le lecteur qui aujourd'hui projette sur cette histoire fantastique des visions d'aujourd'hui. Но в 1984 году, когда мы работали над этой историей, мы ни слова такого не знали, да и вообще не понимали, что такого интернета, его просто не было. Мы вообще не знали, что это. Это современные читатели проецируют сегодняшнее свое восприятие на прошлое и придают этой книге те свойства, которых у нее не было. À chaque histoire, nous essayons d'explorer un nouvel univers, de nouvelles techniques. Et avec la tour, nous oublions l'art nouveau, l'art déco, le style monumental. Nous partons vers la fin du Moyen-Âge, la Renaissance, l'époque de Léonard de Vinci. В каждом альбоме мы хотели строить совершенно новую, другую вселенную, другой город и отталкиваться от других архитектурных идей. То есть далеко не все города, не все альбомы серии крутятся вокруг стиля Ар-Нуво. И вот после Урбиканды мы решили немножко погрузиться в историю и следующий альбом создать на основе архитектуры конца Средневековья, начала Возрождения, работы Леонардо да Винчи. Alors en fait, c'est vrai que ça partit de l'envie de faire exactement de nouveau le contraire de l'album précédent. Естественно, нам хотелось прежде всего сделать альбом, который принципиально будет отличаться от предыдущего. Et de travailler sur la ruine, d'être en référence à Piranèse, И le graveur italien. сделать
основы, именно архитектурные основы этого альбома, скорее разрушенные постройки, отталкиваясь от творчества Пиранезе. D'être en référence au tableau la tour de Babel de Bruegel, qui est le tableau qui a vraiment, je dirais, inspiré beaucoup l'histoire. И картины Брейгеля «Вавилонская башня», которая тоже стала для нас очень важным источником вдохновения для альбома «Башня», она уже сама по себе рассказывает историю. Voici un cahier ancien retrouvé avant que je ne travaille avec le traitement de texte. Donc c'est à la fois les notes que je prends, les résultats des discussions avec François. Вот это вот случайно сохранившийся фрагмент дневника, листочек наших заметок, которые я набрасывал в процессе дискуссии Франсуа еще до того, как появился сам сценарий. Pendant ce temps, François fait toute une série de croquis préliminaires et puis nous travaillons ensemble le storyboard, c'est-à-dire l'esquisse de la page. Пока я делал эти наброски, Франсуа параллельно делал рисованные наброски, и в итоге они легли в основу сториборда, который мы потом уже создавали вместе для альбома. Et puis commence le crayonné, donc la réalisation au format de l'original, format très grand, la réalisation d'une esquisse de la page déjà très précise. После того, как готов сториборд, следующий этап — это создание, собственно говоря, эскиза страниц комикса в карандаше, уже достаточно точного, проработанного. En fait, généralement, l'ancrage se fait sur l'original du crayon. C'est un des rares cas où le crayonné a été préservé. Как правило, следующий этап, когда художник приступает к тушевой работе, карандашный набросок при этом убирается. Очень редко бывает, когда авторы оставляют карандаш под тушью. Alors, ce qui était assez intéressant dans cette histoire, c'est que c'est une histoire qui commence en noir et blanc. Одним из приемов, использованных в этой работе, любопытных, является то, что черно-белая история, начинается она как черно-белая. Elle commence en noir et blanc parce que cette revue à suivre avait vraiment comme philosophie de mettre en avant des récits en noir et blanc et des longs récits. On appelait ça les romans à suivre. Одной из причин того, что история была черно-белая, это принципиальная позиция журнала «Асюивр», который отдавал преимущество именно графическим романам, то есть историям, рассказанным в черно-белой технике, чтобы цвет не отвлекал внимание от развития сюжета. То есть они именно настаивали на том, что в их журнале публикуются романы, то есть именно романы, литературные произведения, но в сопровождении рисунков. Именно поэтому все их произведения того времени были черно-белые. Et en fait, dans ce récit en noir et blanc, il va s'introduire tout doucement de la couleur. Но в конце этой истории мы аккуратно, тихонько начали добавлять цвет. Ce qui n'était pas si évident à l'époque pour des raisons techniques. В то время, чисто с технической точки зрения, сделать это было не так-то просто. Parce qu'il y avait d'un côté la couleur et de l'autre le noir et blanc. Потому что работа над черно-белым комиксом и цветным комиксом тогда была достаточно по-разному производилась технически, и объединить их в рамках одного проекта было очень непросто. Ici, on voit les gravures de Piranèse, qui est vraiment le graveur qui a beaucoup influencé des passages entiers de cet album. Et d'ailleurs, le personnage s'appelle Giovanni Battista, comme Giovanni Battista Piranesi. Вот вы видите здесь одну из гравюр Пиранезе. Пиранезе вообще оказал колоссальное влияние именно на этот альбом, на альбом «Башня». И более того, главный герой альбома Джованни Баттиста — это прямая отсылка к Джованни Баттисте Пиранезе. C'est vraiment un hommage à ce graveur, à son imaginaire, à sa folie, à son délire même. Et c'est aussi le plaisir d'entrer dans l'œuvre d'un artiste. И с нашей стороны это был, во-первых, такой трибют, оммаж великому художнику, граверу Пиранезе, а с другой стороны нам было чрезвычайно интересно войти в его безумие, в его видение мира. Это для нас был исключительный опыт. Nous nous inspirons aussi de textes de l'époque, de traités astronomiques, des machines de Léonard de Vinci, telles qu'on les a dans ses carnets. Mais toutes ces influences ne sont pas nécessairement perçues par le lecteur. Elles nous servent d'abord à croire à notre histoire et à la nourrir de détails. Другим источником вдохновения для нас были дневники Леонардо да Винчи, вот все эти машины, которые он изобретал, его рисунки, мы очень активно их использовали, но читатель, который читает альбом, не заметит эти влияния. Для нас они важны, но для читателя они, как правило, проходят незамеченными. Pour le personnage, nous nous inspirons d'Orson Welles dans Falstaff.
le film qu'il a réalisé lui-même et où il joue le rôle de Falstaff. С точки зрения внешнего облика главного героя, для нас моделью послужил Орсон Уэллс в роли Фальстафа в одноименном фильме, который он и поставил. En fait, on met tout ce qu'on admire, quelque part. Tout ce qu'on a envie de voir, de revoir. Parce qu'en fait, faire une histoire, c'est 2 ans de travail, parfois 3. Работа над каждым альбомом — это 2, а иногда и 3 года, поэтому нам важно, чтобы все, что мы используем в нашей работе, приносило нам удовольствие. То есть что-то, что нам интересно и с чем мы готовы каждый день встречаться. Alors dessiner Orson Welles dans l'univers de Piranèse, en même temps d'être dans le tableau de Bruegel, c'est une façon de prolonger nos rêves d'enfants et nos désirs de la beauté de ces mondes. И возможность в течение долгого времени рисовать Орсона Уэллса в декорациях, близких к Пиранезе, и при этом вдохновляясь именно этой эпохой, для нас это было некоторым способом воплотить свои детские мечты. Et là, c'est la planche où tout doucement, vous voyez, dans la dernière case, va apparaître la couleur. D'abord d'une façon extrêmement comme ça. C'est une page qui est totalement en noir et blanc. Il y a juste ce petit fragment de couleur qui apparaît quand le personnage ouvre le rideau. А вот это тот самый момент, когда в альбоме появляется цвет. Сначала он появляется очень аккуратно, едва заметно. В самом низу страницы вы видите, герой отодвигает занавес и вдруг видит там небольшой цветной фрагмент. Et c'était très important parce que la couleur donnait une autre dimension, c'est-à-dire le personnage allait enfin voir quelque chose qu'il ne percevait pas avant. C'est comme s'il y avait une révélation qui n'était pas simplement de l'ordre de ce qu'il voyait, mais c'était quelque chose de plus fort que tout. И это очень важно прежде всего для персонажа. Увидев вот эти цветные картины, он понимает, что для него наступил новый эпизод в жизни. Он увидел то, что раньше он не видел и даже не мог видеть, не мог воспринимать. Это для него настоящее открытие. Une chose qui était amusante, c'est que le personnage n'avait pas les mots pour décrire ces tableaux, puisqu'il vivait dans un monde noir et blanc, et c'était pour lui une autre dimension de la réalité. Alors il disait juste que c'était une lumière comme il n'en avait jamais vu. И для него, что интересно, для персонажа даже не было возможности выразить свои чувства, потому что до сих пор он жил в черно-белом мире, он видел мир черно-белым. И для него появление цвета это скорее просто какой-то особенный свет. Он не мог даже назвать его, не мог его оценить. Он мог только увидеть, и не понимая то, что он видит, и поэтому ему даже слов для обозначения этого явления не было. Alors, allez, comment dire, aujourd'hui, mélanger le noir et blanc et la couleur, c'est d'une peut-être très grande banalité, ça peut vous sembler complètement ringard, mais à l'époque, c'était techniquement même difficile. Сегодня объединение на одной странице, в одной работе цвета и черно-белой техники вещь обыденная. Для вас это может показаться банальщиной, и то, что мы на этом заостряем внимание, может показаться немножко странным, но в то время это было очень сложно сделать даже технически. Il fallait incruster une gravure couleur dans une gravure noir et blanc. Фактически нужно было инкрустировать цветную гравюру в тело черно-белой гравюры. Et en fait, ça paraît simple, mais ce qui était compliqué à une époque devient très simple aujourd'hui. Mais à l'époque, c'était très difficile. Et on a eu beaucoup de difficultés à l'imprimer correctement. И сегодня это элементарно делается, это очень просто, но в то время добиться того, чтобы это было напечатано правильно, с хорошей цветопередачей, для нас стоило неимоверных трудов. Parce que le danger, évidemment, c'est de mettre de la couleur dans le noir et blanc. Потому что опасность состоит в том, что цвет может попасть в черно-белый участок кадра. Ce qui se voit et qui n'est pas du tout agréable. И это будет, безусловно, сразу заметно и нарушит исходную мысль. Alors à chaque livre, il y a une expérience un peu différente. Certains sont centrés sur des villes. L'enfant penché qui vient maintenant de paraître est centré sur un personnage. Le fantastique s'est déplacé de la réalité de l'univers au corps. В каждом альбоме мы используем какую-то новую идею, пытаемся внести новый взгляд на вселенную тайных городов. Если раньше в центре была какая-то архитектурная идея, архитектурная мысль, то в альбоме «Падающая девочка», который сейчас вышел на русском, в
фокус сместился на человека, на персонажа, то есть от каменного героя в лице какого-то города мы перешли на акцентирование внимания на человека во плоти и крови. L'histoire commence de manière assez simple. Une famille se dirige vers un parc d'attractions. История начинается с того, что семья приезжает в парк аттракционов. Une ville entière qui est devenue un parc d'attractions. И это не просто парк аттракционов, а целый город, который стал парком. Il y a une adolescente qui rêve de ce parc depuis très longtemps. Il est célèbre à travers tout le monde des cités obscures. Во всем мире тайных городов этот парк пользуется большой известностью. И вот эта девочка, собственно, это она стояла за этой идеей посетить парк и заставила ее туда привезти. Она уже долгие годы мечтала об этой поездке. Et au sortir d'une attraction qu'on appelle en français des montagnes russes, mais qui en russe s'appelle tout à fait autrement. И сходя с аттракциона, который по-французски называется «Русские горки», но, естественно, в России он называется совершенно иначе. У нас он называется «Американские горки». Oui, je sais. Elle tombe, elle vacille, elle ne tient plus sur ses jambes. Она вдруг падает и понимает, что она не может стоять, она не контролирует свои ноги. On essaye de la redresser, mais elle tombe à nouveau. Ее пытаются поднять, помогают ей встать, но она снова падает. Et c'est seulement quand elle est penchée qu'elle se sent bien. И тут она вдруг понимает, что нормально стоять она может только в наклонном положении. Voilà le point de départ de cette histoire, en tout cas d'une partie de l'histoire. Et nous allons suivre cette adolescente, puis cette jeune fille, à travers toutes les difficultés que ça va lui causer. И вот это вот отправная точка истории. Дальше мы наблюдаем за развитием истории этой сначала девочки, потом молодой женщины, сталкиваемся со всеми теми трудностями, с которыми она столкнулась в своей жизни из-за вот этого феномена. En fait, l'explication scientifique, c'est que son centre de gravité s'est déplacé. Но у всего должно быть какое-то научное обоснование. Здесь научным обоснованием является тот факт, что у этой девушки на нее влияет другой центр гравитации, не тот, какой влияет на всех остальных людей. Ce qui était intéressant alors, c'est de voir toutes les conséquences physiques que ça entraîne. И нам было интересно исследовать все эти физические последствия, которые вызваны таким феноменом, как вот отклонение под действием другого центра притяжения. Toutes les complications de vie que ça implique. И нам было интересно проследить за теми осложнениями, которые такой человек может испытывать в жизни, в обычной жизни среди обычных людей. Et pour ça, j'ai dû vraiment demander à la fille de ma sœur, qui était le modèle de Mary. И для того, чтобы понять, как это рисовать, как это изображать, мне пришлось попросить дочь моей сестры послужить мне моделью. De se déplacer sur des planches inclinées pour vraiment me rendre compte de toutes les conséquences que ça. И я просил ее стоять и ходить по наклонным плоскостям, чтобы понять, как действует в таких ситуациях человеческое тело. Parce que contrairement à ce qu'on peut croire, il y a des tas de choses qu'on ne s'est pas du tout inventées, qu'il faut absolument vérifier de la façon la plus scrupuleuse qui soit. На самом деле, все, что ты хочешь изобразить, лучше не придумывать, не представлять себе, а попытаться за счет наблюдения нарисовать. То есть, как это выглядит в реальности, надо понять. Ici, on la voit s'enfuir du pensionnat dans lequel ses parents l'avaient mise, ce qui s'appelle en français une maison de redressement. Donc on espérait la remettre droite, mais ça n'a pas marché. Например, здесь героиня сбегает из пансиона, в котором воспитывают, в достаточно жестких условиях воспитывают девочек. Во Франции это в буквальном переводе называется «дом выпрямления», где ее пытаются выпрямить в прямом и в переносном смысле, но к остальным это переносный смысл, касается к ней прямой, и она из него сбегает. Et elle va vivre toutes sortes d'aventures dans un territoire très vaste et dans des villes qui parfois peuvent évoquer la Russie. И она начинает бродить по городам от вселенной тайных городов, пересекая самые разные территории, в том числе одну из территорий, которая источником вдохновения, для которой стала русская архитектура. Это такой уголок России, уголок славянства в тайных городах. Elle est d'abord rejetée un peu partout, elle a du mal à assumer ce qu'on perçoit comme un handicap. Естественно, что ее отовсюду гонят, потому что ее принимают за увечную, за калеку. Parfois, ça a l'air plus positif. Иногда эти ее искания и приобретают более позитивную форму, то есть она кое-где находит применение своим
особенностям. Et elle va finir par rencontrer des scientifiques qui s'intéressent à son cas. И, наконец, она встречается с учеными, с группой ученых, которые заинтересовались. Ce этим sont фактом. seulement quelques détails de sa longue aventure. Это лишь некоторые наброски, некоторые детали ее долгого приключения. On a beaucoup cherché, Benoît et moi, quand on a commencé le récit, à qu'est-ce qui pouvait parler de la différence, quand on se sent différent des autres, ce que beaucoup de gens ont comme émotion, comme impression de ne pas être dans la normalité. Когда мы работали над главной идеей альбома, что выбрать в качестве отличия для главной героини, чтобы сразу бросалось в глаза, потому что нам важно было, чтобы героиня отличалась от других. Мы хотели сделать альбом, касающийся такого важного вопроса, что есть норма и что есть отклонение. En fait, quand cette idée s'est imposée, on avait le sentiment que c'était une idée qui parlait de toutes les anormalités. И когда мы стали копать глубже и размышлять и дискутировать, мы поняли, что на самом деле эта мысль будет более широко выражаться. Она говорит вообще о нормальности и ненормальности в самом широком смысле. Что есть нормально, что есть ненормально. Mais surtout, elle avait l'avantage d'être très graphique. А самое главное, что вот этот прием, который мы использовали, наклонность, очень хорошо выражается графически. Dans cette histoire, on suit plusieurs personnages et on a aussi fait une expérience qui était d'introduire des pages photographiques. C'est un personnage qui, lui, vit dans notre monde, dans le monde réel, la France, vers 1900. Поскольку мы любим экспериментировать, одной из идей этого альбома стало совмещение двух видов искусства. Вот какие-то страницы этого альбома решены в виде фотографий, и рассказывается история художника, который живет на рубеже 19-20 веков в нашем мире. Un peintre rejeté, un peintre maudit, qui s'est retiré dans un paysage perdu et qui a des visions d'une jeune fille, mais il ne parvient pas à se représenter son visage. Но этот художник, живущий в реальном мире, он тоже своего рода изгой, его художественное сообщество вытолкнуло, и расстроенный он уезжает в пустынную местность, и где его начинают одолевать видения. Он начинает представлять себе героиню своих полотен, но не видит ее лица. Et bien sûr, ces récits vont se rencontrer, le personnage va passer dans le monde du dessin. Разумеется, в какой-то момент эти миры пересекаются, и художник попадает в мир тайных городов. Il va rencontrer Mary dans une zone étrange, fantastique. Он попадает в рисованный мир, где встречает рисованную Мари в некотором странном месте, похожем на абсолютно фантастический мир. Et quand il reviendra dans son monde pour enfin pouvoir la peindre, il gardera une trace de sa traversée des images. Sa main sera comme marquée de hachures. Но когда он возвращается в реальный мир, после встречи с Мари, он вдруг замечает, что его рука сохранила на себе вот это прикосновение Мари, то есть она стала рисованной, то есть он остался человеком, но рука его сохранила печать этого мира параллельного, она сохранила вот эти черты рисованного персонажа. Et en fait, une histoire comme celle-là, elle a mis 3 ans à se réaliser. C'était un très long récit et les planches étaient très grandes en plus. Et le travail graphique très, très prenant. Это очень долгая работа, она заняла 3 года, и сами листы бумаги, на которых она рисовалась, они большое, это очень графическое произведение, и отняло много сил. Mais quand on commence une histoire, Benoît et moi, on ne sait pas tout de ce qui va se passer. На самом деле, каждый раз, когда мы с Бенуа приступаем к новой истории, мы не знаем, что будет в ней происходить, мы не знаем, как она будет разрешаться. Et par exemple, on n'avait pas prévu ce type de choses que vous voyez là, cette rencontre aussi particulière, elle n'était pas dans le premier jet du récit. Et c'est vraiment le récit lui-même qui l'a imposé. Например, вот этот эпизод с рисованной рукой, он не был нами задуман заранее. Мы в ходе реализации альбома вдруг поняли, что он необходим. Он родился сам собой. Он стал совершенно естественным развитием событий, которые мы рассказывали. Quand la photo rencontre le dessin, quand ça prend sens dans l'histoire, c'était pas totalement prévu, et ça c'était un vrai plaisir pour les auteurs, c'est quand le récit est plus fort à la limite, il vous dirige à ce moment-là, c'est lui qui prend c'est le récit lui-même qui prend qui guide. И вот это пересечение, встреча
мира фотографии и мира рисованного, она не была нами предусмотрена именно в такой форме. И в этом-то сила творчества, сила искусства, что в какой-то момент ты понимаешь, что твоя история начинает сама диктовать тебе условия. Она сильнее тебя, и ты вынужден за ней следовать. В этом есть основное удовольствие авторов. On va évoquer plus rapidement l'histoire suivante, l'ombre d'un homme qui se passe dans une ville très étrange qui s'appelle Blossfeldstadt, qui est une ville très futuriste. Следующая история «Тень человека» развивается в таком довольно очень странном футуристическом городе, который называется Blossfeldstadt. En fait, Blossfeldstadt est inspiré là d'un photographe qu'on voit ici, un photographe allemand qui a passé une grande partie de sa vie à photographier des plantes. Этот город источником вдохновения для его создания стали работы одного немецкого фотографа, который всю свою жизнь фотографировал растения. Il est devenu maintenant, on l'a redécouvert, il est assez recherché, mais quand on a commencé ce récit, enfin quand on a commencé à travailler sur Blossfeld, il n'était pas très connu. C'était un vieux livre dans la bibliothèque du père de François. Сейчас автор этих фотографий потихоньку стал набирать популярность, его начали открывать заново. А в тот момент, когда мы работали над альбомом, он был совершенно неизвестным человеком. Просто для меня это была книжка, случайно найденная в библиотеке. Et ces photos sont presque scientifiques, elles ne cherchent pas à être artistiques. Et il y a quelque chose là d'une démarche peut-être proche d'un Adjet ou proche de ce qu'ont fait le couple aussi allemand sur les sites industriels, archéologiques, enfin les sites industriels. И его подход заключался в том, что он делал абсолютно научные фотографии. Он был лишен амбиций делать художественные. Это причем не только лишен амбиций, это его позиция. Он избегал художественности, его задача была снять научную фотографию. Et ça a inspiré beaucoup de nos dessins et une histoire où l'univers est vraiment totalement inscrit dans cette démarche. И его идеи, его работы оказывали на нас и продолжают оказывать большое влияние. И один из альбомов, вот о котором мы сейчас говорим, практически целиком посвящен именно его художественному стилю. Dans les cités obscures, on aime bien pousser les choses jusqu'au bout. Alors on a imaginé qu'une ville allait s'inspirer, et allait tellement admirer Blossfeld qu'elle allait lui rendre hommage en adoptant ce style pour tous les immeubles. И мы, берясь за какую-то идею, мы доводим ее до максимального выражения, и мы представили, что если бы вдруг был такой город, в котором идеи, подход Карла Блоссфельда, его зовут именно так, были бы настолько близки его жителям, и настолько они бы им восхищались, что, во-первых, дали бы своему городу его имя, а во-вторых, постройки в этом городе реализовывали, отталкиваясь от его фотографий. Et la ville va même changer de nom. Elle s'appelait Brentano. Elle trouve qu'elle est trop provinciale et elle décide de se rebâtir entièrement et de s'appeler Blossfeldstadt. Поэтому город, который до этого назывался Брентано, решили полностью перестроить и назвать его Блоссфельдштадтом. Dans la réalité, ce genre d'idée serait assez catastrophique. Mais dans une histoire des cités obscures, ça peut se passer. Если взять реальный город в нашем мире, эта идея достаточно абсурдная и мало реализуемая, и вряд ли бы что-то хорошее получилось, но во вселенной тайных городов все возможно. Et l'histoire est une histoire qu'on n'a pas totalement réussi, d'ailleurs, pour être franc. И в этой истории, которая, честно говоря, не сказать, чтобы нам чересчур хорошо удалась. Mais dont j'adore l'idée, c'est le fait qu'à un moment donné, un personnage se trouve avec une ombre qui n'est plus une ombre noire, mais qui est une projection de lui-même. И в основе этого альбома тоже такой необычный феномен, приключившийся с главным героем. В какой-то момент он вдруг видит, что его тень перестала быть черной, а стала цветной. То есть он понял, что его тень стала проекцией его самого. C'est comme s'il était devenu translucide. Как будто бы он стал прозрачным. Et dès lors, la lumière passe à travers lui, et c'est un sentiment d'inconsistance. То есть свет будто проходит сквозь него, и из-за этого он чувствует себя как будто бы бестелесным, несуществующим. J'ai servi de modèle pour le personnage, mais je vous assure que ce n'est pas une histoire autobiographique. Может, я сам был моделью визуально для главного героя, но не подумайте, что это история биографическая.
Parce que c'est vraiment une histoire un peu kafkaïenne. On a tous les deux une grande admiration pour Kafka sur une crise d'identité et la manière dont un personnage va devoir réinventer sa vie avec une nouvelle donnée. Это такая кафкианская история, мы оба поклонники творчества Кафки. Это история человека, который вынужден переосмысливать и переделывать свою жизнь. C'est une histoire donc où la couleur joue un rôle essentiel, puisque c'est parce que l'ombre est en couleur que se crée le malaise. И понятно, что цвет в этой истории играет основополагающую роль, потому что суть проблемы именно в том, что тень главного персонажа, главного героя становится цветной. Et d'ailleurs, la technique était que je commençais par les couleurs et que le trait arrivait après. И здесь я применил необычную технику, необычную в том числе для себя. Сначала я клал на бумагу цвет и только потом приступал к контуру. Alors, il y a plusieurs autres histoires dans les cités obscures que nous n'allons pas toutes évoquer. Nous allons simplement glisser dessus. Эта серия довольно длинная, в ней много разных историй. Мы не будем задерживаться на каждой. Быстренько пробежимся по остальным томам. Il y a même des livres qui ne sont pas des bandes dessinées, qui sont des récits illustrés ou parfois qui accueillent un film, В un DVD. в историю входят также не только классические комиксы, там есть и книги иллюстраций, и даже звуковые объекты. C'est un monde qui s'est construit peu à peu et dans une grande liberté, c'est-à-dire que les livres ont différents styles, différents formats, il y a un guide de voyage, il y a un conte pour enfants. То есть у этой серии нет даже стандартного формата, а книги выходят все в разном формате, как размер разный и разный способ подачи материала. Есть даже путеводитель, вот вы видите, он слева в верхнем левом углу, это путеводитель по тайным городам. Nous avons eu la chance que ces albums soient traduits, même dans des pays qui ont une culture de la bande dessinée très différente, comme le Japon. Нам повезло еще и в том, что альбомы серии переводились на самые разные языки, в том числе языки с совершенно другой визуальной культурой, как Япония. Et nous avons même eu la chance d'être les premiers auteurs occidentaux à obtenir le Grand Prix Manga, ce qui a permis que nos enfants nous regardent avec un peu plus de bienveillance. И мы даже стали первыми европейскими авторами, которые получили серьезный приз за лучшую мангу. И этот факт стал для нас важным поводом, что молодежь стала к нам относиться, наши дети стали относиться к нам с большим уважением. Quand nous avons commencé les cités obscures, nous n'avions pas lu beaucoup de mangas. Когда мы начали работу над серией «Тайные города», должен сказать, что мы не очень читали много манги. Les cités obscures se sont parfois développées en 3 dimensions à travers des expositions un peu spectaculaires. Часто серия «Тайные города» получает свое развитие в немножко другом формате, в формате 3D, в реальном, в частности, в виде выставок, которые проходят иной раз в весьма странных местах. Et même parfois de manière plus durable à travers un projet comme une station de métro à Paris. И даже в виде более длительно существующих проектов, таких, например, как станция метро в Париже. Oui, alors donc en fait c'est curieux, mais la bande dessinée mène à tout. Elle peut mener à faire un opéra, à travailler en tout cas sur un opéra, à travailler sur des films, à travailler sur des jeux vidéo, à travailler... Et puis à faire des stations de métro. Вообще комикс — это такой вид искусства, который может привести его автора в самые разные виды искусства. Например, как это случилось со мной. Я работал и в опере, и в кинематографе, и в создании видеоигр. И даже меня это привело к конструированию визуального образа станции метро. Oui. Mais alors ce qui était intéressant ici, c'était que les arts et métiers, c'est le musée qui a juste au-dessus de la station. Особенность этой станции искусства и ремесла состоит в том, что ровно над этой станцией есть музей, который музей искусств и ремесел. Voulait que la station ait un lien, comme le Louvre a un lien avec la station Louvre juste en dessous. И руководство музея хотело, чтобы станция имела прямую связь с музеем, и эта связь была выражена в ее оформлении, точно так же, как станция метро Лувр имеет прямое отношение к находящимся над ней музеям в оформлении. La proposition était assez radicale puisqu'elle était de entièrement cuivrer la station. И мое предложение, моя идея была достаточно радикальной, потому что я предложил оформить всю станцию медными листами. Rifté avec des hublots en laiton. Кое-где эти медные листы прорывались иллюминаторами. Ça a été un parcours assez compliqué parce que
ils ne sont pas du tout habitués à mettre des matériaux comme celui-là. И Dans les stations. для городских властей это было достаточно неожиданным решением, потому что они не привыкли работать в оформлении станций с таким материалом, как медь. L'idée est qu'il y avait d'immenses rouages qui s'étaient comme échappés du musée. Идея состояла в том, что как будто бы эта станция состояла из элементов, сбежавших из находящегося сверху музея. Bon, ils ne tournent pas, j'ai pas réussi à les faire tourner. Les rouages ne tournent pas. Не волнуйтесь, эти колеса не крутятся, это декорация. Et par contre, il y avait donc des choses très importantes, et puis il y avait des choses très petites dans les hublots. То есть вы видите, есть такие большие формы, но вместе с тем, если посмотрите в иллюминаторы, вы увидите совсем маленькие детали. Oui. Et là, on avait des visions presque des petits dioramas. Потому что в каждом иллюминаторе можно увидеть такую небольшую диораму. Et c'était vraiment mettre le voyageur entre deux dimensions. Мы хотели, чтобы путешественник, пассажир, оказавшийся в этом месте, оказался как бы между двух измерений. Deux échelles qui font chacun référence au musée des arts et métiers. Два размерных формата, огромный и маленький, каждый из которых имеет прямое отношение к музею искусств и ремесел. Le métro de Paris n'a pas la même tradition artistique et monumentale que le métro de Moscou. Парижское метро, надо сказать, не имеет такой традиции оформлять каждую станцию в таком богатом архитектурном стиле, как это принято в московском метрополитене. Et au début, les responsables du métro étaient notamment très inquiets qu'il n'y ait pas de publicité. Ils disaient que les voyageurs allaient s'ennuyer. И изначально, когда мы предложили эту идею, руководители метро очень опасались, они не хотели ее принимать, потому что они сказали, как же так, тогда там не будет рекламы, и пассажиры будут скучать. Mais jusqu'à présent, nous n'avons pas enregistré de plainte à ce point de vue-là. Но до сих пор ни одной жалобы на эту тему не поступило. Et ils voulaient aussi que les poubelles soient jaunes. Et ça a été une après-midi de combat pour empêcher que les poubelles soient jaunes, parce que à l'époque, le jaune était la couleur de la propreté à la RATP. Более того, власти метрополитена хотели, чтобы все урны были ярко-желтыми, потому что на тот момент желтый ассоциировался в чистоте. В городской символике желтый цвет призван был ассоциироваться именно с чистотой города. И нам потребовалось целые сутки горячих споров, чтобы убедить не делать урны ярко-желтыми. Voilà, c'était une aventure très, très particulière parce qu'il faut se battre sur tous les détails pour que ça prenne sens. Вообще это было такое необычное приключение. Пришлось буквально за каждую деталь серьезно биться, чтобы проект не был разрушен и появился именно в таком виде, в каком хотелось. Alors cette station a 20 ans maintenant. Elle est en plutôt bon état. Этой станции сейчас уже исполнилось 20 лет, и она более-менее в хорошем состоянии продолжает оставаться. Et il y a beaucoup de gens qui voudraient faire des stations encore très ambitieuses comme ça, et chaque fois la RATP dit ah non, surtout pas, on fera plus jamais ça. И несколько раз возникала идея у многих авторов, художников сделать какую-то такую концептуальную станцию, но каждое предложение натыкалось на резкий отказ метровластей. Они говорят, нет, нас хватит, довольно, больше этого не будет. On veut des pubs. Мы хотим остаться при рекламе. Alors, on va traverser très rapidement l'histoire de la théorie du grain de sable qui reprend le personnage de Méry, mais à l'âge adulte, et qui, je crois, va paraître un de ces jours en russe. И коротенечко очень мы расскажем о альбоме «Теория песчинки», в котором в качестве одного из персонажей вновь появляется Мари фон Раттен, героиня «Падающей девочки», но уже во взрослом возрасте, и надеюсь, что этот альбом в достаточно скором времени тоже выйдет на русском. Méry n'est plus penchée, mais elle est devenue spécialiste des phénomènes paranormaux. К этому моменту Мари уже перестала быть падающей девочкой, но она стала большим специалистом в паранормальных явлениях. Alors dans cette histoire, il y a une maison qui joue un grand rôle et c'est de nouveau un élément de la réalité. C'est une maison du grand architecte Art Nouveau Victor Horta que nous avons fait restaurer et que François a dessiné si souvent qu'il avait envie de la mettre dans l'histoire. Ключевую роль в развитии этой истории играет реальный дом. Вот этот вот дом за авторством архитектора, выдающегося архитектора Ар Нуво Виктора Орты. И Франсуа
столько раз его рисовал, такое гигантское количество раз рисовал, что в итоге мы решили сделать его одним из героев истории. Voilà, c'est une maison des débuts de l'Art Nouveau qui est visitable aujourd'hui, elle est ouverte au public et donc les gens qui entrent dedans, comme notre ami, ont un peu le sentiment d'entrer dans une de nos histoires puisqu'elle joue un rôle très important dans l'histoire. И этот дом сегодня стал музеем, его можно посетить, и он отреставрирован, и каждый, кто попадает внутрь этого дома Отрик в Брюсселе, как будто попадает во вселенную тайных городов. Он оформлен именно в стиле истории из этой серии. C'est une maison assez modeste. C'est pas une maison d'un homme très très riche. Это довольно скромный дом, он не был собственностью богатого человека. Это самое начало стиля Ар Нуво. C'est un petit terrain et Horta a rivalisé d'ingéniosité par rapport au budget qu'il avait. И на тот момент Орта еще не был очень известен, и ему приходилось достаточно много думать над тем, как сделать что-то интересное, но при этом остаться в рамках скромного бюджета. C'est un quartier en plus qui était en difficulté dans Bruxelles au moment où on s'est occupé de cette maison. К тому же на тот момент этот квартал, в котором расположен дом Отрик, был в бедном квартале Брюсселя. Этот квартал испытывал серьезные затруднения. Et ce qui était intéressant justement, c'est de montrer tout l'extraordinaire qui sort d'une maison très simple, très, très modeste, même si elle est très bien dessinée. И нам хотелось показать в этой работе «Теория песчинки», что даже очень скромные возможности могут привести к блестящим результатам, если они хорошо продуманы и хорошо нарисованы. C'était très intéressant de la capter dans ses moindres détails. Очень важно было ухватить каждую маленькую деталь, каждую крохотную идею. Alors effectivement, cette maison est transportée dans une autre ville, dans la ville imaginaire de Bruxelles, mais elle est transportée exactement. Разумеется, поскольку речь идет о параллельной вселенной, то этот дом из реального Брюсселя перекочевал в параллельный мир, в мир тайных городов, в город под названием Брюзель. Nous aimons ces jeux entre l'imaginaire et le réel, ces zones d'incertitude. Мы очень любим играть вот на этой границе реального и нереального, вот грани, когда почва уходит из-под ног и появляется неуверенность, в каком мире ты находишься. Parce que c'est une histoire très fantastique où il se passe des choses très très bizarres, des pierres venues de nulle part qui apparaissent, du sable qui surgit. Это очень фантастическая история, в которой происходят совершенно невероятные вещи. Вдруг, откуда ни возьмись, появляются какие-то камни. Из дома начинает сильной струей брызгать песок. Ici, c'était intéressant, c'est que le projet, c'était que le papier avait une couleur un peu crème. Для нас очень интересна еще и техническая сторона работы над этим альбомом. Вы можете даже уже по изображению видеть, что бумага, использованная для печати этой книги, была немного кремового оттенка. Et les éléments fantastiques apparaissent en blanc, mais la différence, au départ, est assez faible, mais elle est évidemment au cœur du récit. Но все фантастические элементы, которые... Вот, кстати, вот этот песок. Они ярко-белые, причем этот белый цвет — это не краска, это именно реальный цвет беленой бумаги. C'est typiquement un phénomène qui ne peut être qu'en bande dessinée. И вот использовать такой прием можно только в единственном виде искусства, в искусстве комикса. C'est vraiment profiter de la couleur du papier et le phénomène on ne peut rien en faire au cinéma, on ne peut rien en faire. C'est vraiment spécifique à ce que peut représenter l'impression en noir et blanc sur du papier. И эта идея отталкиваться от физической формы бумаги, она не может быть реализована в кинематографе никак. Это очень интересно. Попробовать сыграть именно на вот физической структуре объекта, вот на структуре белой бумаги. Это можно сделать только методами комиксов и только с использованием бумаги. Ce qui est amusant aussi, c'est que dans cette histoire, beaucoup de personnages ne voient pas le blanc, ils ne voient pas ce phénomène, alors que le lecteur le voit très bien. Et notamment, les hommes politiques ne le voient pas du tout. Alors le lecteur se sent plus intelligent, ça lui fait plaisir. Что интересно, все персонажи этой истории, в том числе и политики, которые сталкиваются с этими феноменальными явлениями, они этого белого цвета не видят. Для них он такой же, как и остальные. То есть читатель его видит, а участники событий его не видят. Таким образом, читатель получается умнее любого политика из этой книги. On va dire quelques mots de notre histoire la plus récente, qui ne se passe pas dans le monde des cités obscures, mais à Paris, simplement au XXIe siècle, dans un futur assez lointain. Ну и теперь немного о нашей
последней на данный момент совместной работе серии из 2 томов «Вновь увидеть Париж». И эта серия не имеет... Этот альбом не входит в серию «Тайные города» и рассказывает о Париже, но Париже не современном, а Париже 22 века, то есть достаточно отдаленного будущего. Là, c'est encore un gros changement technique, puisque la couleur est faite à très grand format. Il y a une version noir et blanc, après c'est mis en couleur, c'est assez laborieux, mais c'était pour marquer aussi toutes les dimensions de ce Paris imaginaire. Технически это тоже был очень сложный в реализации альбом. Он цветной, есть и черно-белая версия, есть и версия цветная. Он реализовывался на огромных листах бумаги, это заняло много времени. Но для нас это было важно, мы хотели максимально ярко показать, каким может быть Париж в далеком будущем. Le récit tourne beaucoup autour des utopies, des rêves, et surtout de la façon dont les villes se sont fait parfois une imagerie, une espèce de monde d'images, parfois de cartes postales, qui évidemment peuvent énormément décevoir. Идея балансирует на грани утопии и мечты. Речь идет о персонаже, главная героиня, она все время себе представляет Париж, которым она никогда не была. Она собирает все, что связано с этим городом, какие-то открытки, изображения. И идея альбома состоит в том, что наше представление о чем-то, что мы никогда не видели, но только представляем у себя в голове, очень может сильно отличаться от того, что есть в реальности. И когда мы сталкиваемся с этой реальностью, имея вот это видение у себя в голове, часто открытие может оказаться достаточно разочаровывающим. Quelqu'un qui vit en Russie ou qui vit au Japon ou en Chine et qui rêve de voir Paris s'en construit une image préalable et parfois risque la déception. Notre héroïne, elle vient d'encore plus loin puisqu'elle a grandi dans une colonie spatiale, elle n'a jamais visité la Terre. Многие люди, живущие в Москве, в Японии, еще где-то, и которые мечтают посетить Париж, естественно, у них уже в голове есть какой-то образ Парижа, и они представляют себе его очень по-своему. И вот наша героиня, ей еще сложнее, потому что она живет в очень отдаленной колонии в космосе, среди других колонистов, далеко от Земли. Alors elle a rassemblé des images, des livres, comme ce livre de Robida qui décrit Paris au XXe siècle, mais qui a été réalisé au XIXe siècle. И она собирает все, что ей удается найти, рассказывающее о Париже. Например, вот эту книгу художника Робида, который называется «Париж в 20 веке», при том, что Робида творил в 19-м. Alors c'est un illustrateur qu'on adore tous les deux, et comme elle n'a que très peu de choses pour rêver cette ville, elle pense que Paris est vraiment construit comme l'univers de Robida. Et c'était évidemment une façon de faire vivre, d'entrer dans les dessins de Robida, de les animer dans la bande dessinée. И мы оба очень любим этого художника, и для нас это была возможность перенести мир Робида в нашу книгу и возможность столкнуться с ним и фактически совершить по нему прогулку. Elle parvient à entrer dans les images à force de concentration et avec l'aide de quelques substances. И в какой-то момент героиня понимает, что она получила возможность входить внутрь изображений и путешествовать по ним. Elle croit qu'elle se prépare ainsi à rencontrer les Parisiens. И она себе представляет, что таким образом она может встретиться и с парижанами. Mais il y a tellement d'images qui l'intéressent qu'elle ne sait pas comment ces images peuvent coexister, si elles forment vraiment une ville. Ça, c'est par exemple un dessin du grand architecte des années 20 et 30, Auguste Perret. Это вот, но поскольку у нее очень разрозненная информация, очень разрозненное изображение, она не понимает и не представляет, как эти все разрозненные изображения могут сложиться в единое целое, в единый город. Например, вот это фотография здания известнейшего архитектора 20-х годов Auguste Perret. Un projet de tour, d'avenue de tours immense, de dimension plus soviétique que française. И вы видите, что это скорее советского стиля строения, чем французского. Но вот он хотел создать такую гигантскую башню. C'était ça qui était intéressant, c'est de traverser tous ces rêves et comment les villes se construisent avec les rêves
et qu'est-ce qui reste de ces rêves. И нам было очень интересно понять, как город, который кто-то представляет себе в мечтах, может воплотиться в нечто единое целое, оставаясь, не выходя за рамки ее представлений. То есть такой индивидуальный город, построенный в соответствии с собственным видением. Нам было очень интересно понять, как это можно сделать. Alors aujourd'hui, on a des techniques de plus en plus grandes pour entrer dans les images, avec des casques, avec de la réalité virtuelle, etc. Сегодня же появилось гораздо больше возможностей понять, как это функционирует. С помощью всевозможных шлемов виртуальной реальности люди могут будто бы войти в изображение. Et on a imaginé dans cette histoire une technique qui mélange différentes processus pour que vraiment on ait une interaction des plus crédibles. И мы, работая над альбомом, пытались всесторонне изучить вот этот процесс вхождения в виртуальную реальность и сделать его максимально достоверным. Quand enfin, après bien des aventures difficiles, elle arrive à Paris, elle a un terrible choc. И в итоге, после многочисленных приключений и сложностей, испытанных на этом пути, ей удалось попасть в реальный Париж. И попав в него, на тот, для себя реальный, для своего времени, она испытывает колоссальный шок. Les abords de Paris sont gris, tristes, sales, réservés aux habitants ordinaires. Первое, с чем она сталкивается, это с пригородами, которые выглядят очень грязно, отталкивающе. И они предназначены для простых рядовых жителей. Mais le centre de Paris a été mis sous cloche. Il y fait toujours beau, la lumière est toujours parfaite, et seuls les monuments de style parfaitement parisien ont été acceptés. А центр Парижа весь накрыт стеклянным куполом, под которым всегда солнце, всегда хорошая погода, и весь центр представляет из себя набор классических парижских монументов с открыток, который фактически представляет из себя огромный музей. L'accès est tellement coûteux et tellement difficile, il faut avoir réservé si longtemps à l'avance que même elle, qui vient d'un autre monde, elle craint de ne pas pouvoir y entrer. И поскольку поддерживать такое вот состояние очень затратно, в итоге попасть внутрь этого купола могут только очень богатые туристы и немного за раз, поэтому резервировать свое путешествие в Париж представителям других колоний со всей вселенной нужно очень сильно заранее, и стоит это бешеных денег. Elle peut d'abord le survoler et puis elle va réussir finalement à s'introduire dans ce Paris où on a gardé que ce que les touristes pouvaient vraiment désirer. Наконец, после всяческих ухищрений ей удается попасть внутрь этого купола, внутрь этого Парижа, где нет ничего, кроме классических, известных всем памятников парижских. Le centre Pompidou est un des rares immeubles de la fin du XXe siècle qui était gardé. Les autres ont été considérés comme indigne de Paris. И центр Помпиду одно из немногих зданий 20 века, которые были сохранены, второй половины 20 века, которые были сохранены в этом Париже будущего, потому что остальные здания этого периода власти решили, что они недостойны быть представленными в Париже музее. On a gardé une seule station de métro, mais par chance ils ont bien choisi. И они решили, что метро тоже недостойно быть сохраненным в станции метро в этой вселенной, но для одной было сделано исключение, и я должен сказать, что выбор у них был довольно хороший. Plus personne ne veut voyager en métro parce que Paris est devenu très petit et très facile. Метро-то уже никому не нужно, в нем никто не ездит, Париж стал слишком маленький, и перемещаться по нему можно совершенно спокойно и без метро. Et par contre, on a reconstruit certains immeubles qui avaient été détruits et que les gens demandaient. Donc on a reconstruit ces halles magnifiques qui étaient au cœur de Paris et qui ont été démolies dans les années 1970. Более того, некоторые здания, разрушенные в 20 веке или раньше, решено было восстановить, которые вошли в историю. Например, знаменитые здания рынка Леаль, которые уже не существуют в этом Париже музее будущего, восстановили. Et on les a transformés en un jardin très agréable. Autrefois, il y avait des carcasses d'animaux et maintenant des animaux qui vivent en paix. C'est un Paris où, par exemple, on peut avoir de la neige sans qu'il fasse froid, on peut avoir des aurores boréales, on peut avoir plusieurs couchers de soleil dans la journée. Tout est vraiment agréable pour le visiteur. То есть все в этом Париже под куполом все управляемо. Например, вот эти вот рынок Леаль стал таким прекрасным садом, населенным животными, и по желанию посетителей можно хоть северное сияние показывать, хоть закат солнца по 20 раз на дню. То есть все, чтобы посетителю было приятно, и он получал удовольствие. Mais c'est très cher. Но это очень дорого.
Et ce qui était amusant, évidemment, c'était de voir comment chaque monument pouvait exister dans ce système. Нам было очень забавно и интересно представить, как каждый из реальных памятников мог бы существовать в рамках вот такой идеи Парижа. Et comment coexisterait la muséification avec la modernité. И как вот эта вот музеификация может сосуществовать с современностью того времени. Et comment cette jeune femme va réagir à une vision qui est si éloignée, évidemment, du rêve qu'elle s'est fait. И как будет реагировать вот эта девушка, попавшая в Париж своей мечты, увидев, что он так сильно отличается от того, что она представляла. Si notre monde est futuriste, la technique que nous employons est toujours traditionnelle. Voilà une photo que j'ai faite de la même page pendant que François la dessinait. Et vous remarquez que tous les outils sont des outils absolument normaux. Nous retrouvons l'univers du film par lequel nous avons ouvert cette séance. Но несмотря на весь футуризм некоторых альбомов и идей, лежащих в основе, техника исполнения осталась традиционной. Вот эта фотография, вы видите, что Франсуа использует самые что ни на есть традиционные инструменты для своей работы, те же самые, которые были всегда. И тот маленький фильм, который я запустил в начале нашей встречи, показывает, как это происходит на практике. Rien n'est secondaire dans une histoire de bande dessinée, ni la manière de tracer le bord des cases, ni le lettrage, ni surtout les couleurs. В комиксе все важно, нет элементов менее важных и более важных. Очень важно, например, как оформить границы кадра, где расположить пузырь с текстом. Pas d'équipe, pas de studio, mais un travail patient et des lecteurs qui doivent l'être aussi quelquefois. У нас нет ни студии, ни помощников. Это очень кропотливая, тщательная работа, которая, мы надеемся, и сделают читатели, которые будут читать наши альбомы. Et François aime citer une phrase de son père qu'on évoquait au début. И Франсуа очень любит цитировать фразу своего отца, о котором мы говорили в начале встречи. Le temps n'aime pas ce qui se fait sans lui. Le temps ne respecte pas ce qui se fait sans lui. Фраза такая: время не уважает то, что происходит без его участия. Nous vous laissons méditer sur cette phrase. Merci beaucoup de votre écoute. На этой фразе мы и закончим. Спасибо за внимание.